play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh?
так лучше. А? На нее уже бессмысленно ехать. А мы хотя бы объехали Алабая. Они с каждой минутой все дальше и дальше. Вон они на том треке полетели. Покататься попросим у Артура.
Так мы те бревна сейчас не проедем. Вот отсюда объедем сейчас. Вон. Ударил. Ну, баран бы если разогнался, сбил бы нас. Баран вел один. Я его поймал, на него загнул. Живой его на весы кидаешь. Если у тебя скорость 40 км в час, и у него 40 км в час. Нет, больше. Потихоньку едет. Вот удар 80 км в час. 17 Они бьются лбами, я считал. 11 шагов больших. Так ударится, если вот раз и все, и счастливого пути. Расколол только корму. Просто там они остатки остались. Они уходят.